А вечная история номер 3. Наши бачки мусорные, когда у нас ветер, они все летают. Вот они здесь должны стоять. Вот видите, ни одного бачка. И вон они все валяются. Причем и машину они повредили, наверное. Вот сейчас мы посмотрим. Сейчас мы подойдем и посмотрим. Вот они валяются. Ну, не знаю, раз такое дело, как-то надо их обезопасить. Ну, жалко, конечно. Вот смотрите. Бачок и машина. Ну, елы-палы. А если бы разбили? Ну, охренеть, честно, ребята. Это у нас ветерок. И вон бачок в машину. О, бак машины-то. Я не знаю, конечно, хозяева не видели. Вот они, баки валяются эти. Ну, ладно, вот такой репортаж.